приговор. Я Елена надеялся бесплатно. на правосудие, а как это получилось. на практически все Мы были с цивильными Это просто Вы, Знаешь, хотелось прийти шваты реально идет. Достоинство человеческое унижание. Да, вот реально она его довела до замаху да. И поэтому сейчас вот непосредственно в Генеральной прокуратуре под, под баганец. Сейчас Баганец взял под контроль эту ситуацию для порушения криминальности. Да. Давай на да. нем. Если база на вас, там такое издевательство, реальное издевательство на человека. Она все время, она только он начинала, именно он, только начинал выступать, она фактически издевалась, она его сбивала с толку. Понимаете, а когда сидят молодые даже женщины, какие бы они ни были, это все равно судья, кем бы они ни были. И она вот реально вот такой, знаешь, как издевка, стек, стек, стек. стек. Это вы подтверждаете слова человека, если был слухачем на спецслужбе? Да, я, я видел, он приходил. Я, вы, вы я вы же не в клетке вы вы был, я приходил точно так же, я был на подписке. И, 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 и когда мне запросили и, 10, и, 10 лет, я думал, они <с шутят. И отпустили, говорят, иди домой, приди через неделю, мы тебя посадим на 10 лет. Ну кто, обычно 10 лет не запрашивают и отпускают Но Ну если года 2-3. Я не думал, что до такой степени все было запущено. Когда Я услышал 10 лет, но я как-то жить не захотел. Теперь у них трое детей, и что? Оставить их силы в режим а лучше уже пусть. Деньги, которые тратят на передачу, на себя. и как-то в такой момент... Сколько я вы просидели, то...

они не то, что людей ломали, они а систему поломали и все перевернули. С ног на голову. Значит, если вы хотели покончить с вас уже взяли и арест. Нет. Ну, засчитали За... вырок и все. И взяли сюда, да. А проснулся я уже в реанимации. Главное, что его из реанимации через два дня отправили сразу в СИЗО. Хотя Доктор дал заключение, что ему надо да. и психиатрическая помощь, и да. суицид. Он в состоянии, как я помню, мне Просто да. не хотелось, вот я как услышал, 10 лет, ну 9. То есть она учила, что у меня трое детей, и на год дала меньше, чем просила прокуратура. Прокуратура вообще никак не объясняла. А она он просто... даже не был на месте преступления. Знаете, да, это вот уже... из басни Крылова. Ты виноват лишь тем, что хочется мне кушать. Ну вот как-то так. Да. Прокуратура, все. У нас есть начальство. И я спрашивал, как ты, Ира, по-моему, прокурора зовут. Она говорит, мне это все сверху давит, я ничего не делал, я вот мне Мне сказали, ну, сейчас, что... Сейчас на этом этапе справедливость украинского правосудия. Знаете, я остался жить только благодаря Майдану. Я думаю, что может быть, как-то да, вот все-таки что-то где-то. А я, ну, я. я я проснулся в реанимации, это было 17-й больнице. Рядом со мной была куча раненых. И как раз с 18 числа начали привозить с Майдан. Очень много раненых, очень там, я не понимал, что происходит. И потом мне объяснили, что вот произошел этот перелом. Конечно. Мне было жаль, что, конечно, что я не участвовал там. Если бы знал, я пошел бы не в зал ну, сюда, конечно, да, да. на баррикад лучше там уже получить. А так, Произошел перелом, и я надеялся, что, надеюсь, по крайней мере, что это будет, будут выслушиваться. Значит, получается безумство невиновности и обязательно доведение вины, это только на бумаге. Я, на самом деле, это как, как, как позвонили, как приказали. Как приказал Пшенка, а как Донецкий умеет это все делать, ну, то есть не умеет рассказывать. Все. У вас трое детей, это большие уже дети? Маленькие. На... 14, 9 и 2 года. Ну, то есть, как бы малолетний, несовершеннолетний. Я желаю вам, чтобы ваши дети ходили на баррикады и суды. Да, а вам уже как-то вот Я надеюсь тоже. Да, я попал за этой ситуации, сами понимаете, как это. Ну, мое, мое прощение ему. Ну, то, чтобы было при бедном выход, ну, это, конечно, не по-мужски, что-то делать. С ну, знаете, у меня вообще было раз и выключить свет. То есть, жена бросила, дети остались без отца, и тут еще 10 лет, и попытка потерпевшего лакуса забрать у меня квартиру, ну, все, что есть, и оставить моих детей вообще без копейки. Ну, то есть, такое состояние было, чтобы у меня легче было раз, выключить свет, и все, и больше выйти тяжело в следующем этапе развития если там оно есть вообще отдельная история, у меня отдельная понимаете, я всего лишь ну, скажите, всего я лишь, давай, всего давай, лишь давай, потому что видите, хотел так, заработать так, денег так, у меня в тот период как раз так, не было так, постоянных доходов вы правозащитники, считаете что с вами таким образом каким-то ну, расправиться да, это... ну это мое такое мнение нет, понимаете и так, как и так, как и так. других я не вижу мотивов потому как в деле нет ни одного понимаете, доказательства, реально прямого доказательства. То, что там Сашу заставили на первом, мы все знаем, как это бывает в или как они заставляют это делать. Ну и как он объяснял, что это ему тогда было выгодно, потому что он знал, что за него этот человек, который ему давал ключи, все порешает и все будет нормально. То есть, милиция его заставила, его это на тот момент устраивало. Ну вот так вот и произошло. То есть вот два с половиной года сижу ни за что. И профессора ну, подписывали, о то, том, что ему срочно необходимо, а, если это, это уже пожар. полгода назад, если ему сейчас не оказать помощи, которая невозможна в условиях СИЗО, то у него начнутся, не дай Боже, необратимые процессы. Это заключение Профессоров, врачей, наших, наших, наших и и и документы, документы с СИЗО подтверждающие. Понимаете, Потом как? при всем при этом, сейчас секундочку, при всем, сейчас вот что-то еще очень важное. И царевич выносила вот эти постановы про, про продление срока пидварту. Во-первых, значит, она указывала, что скаржи когда до судовища было, скаржи не пидлягая. Это уже такое, это четко 371 статья. Когда человек, заведомо не... Ну, держат незаконно, абсолютно педварту. И Еврому забирались, Она ухмылялась, это царевич просто. Забирали в больницу везли, потому что не просто на операцию. Никто не допускал ни жену, никого вообще. Значит, золото, золото отдай, золото отдай свою в угоду бубке. А как ты не жена? Кто ты жена, ты когда отобрали все, все все имущество у Жени? А когда получается, Но, это то, что да. У нас, а мы, а мы, мы да. нарядчиво, может, тоже занимаемся работой. И ты, ты ласка? я не знаю, в каком Да, рода, и вот так так такая история. То есть, в райотделе, значит, послушайте, в райотделе мне да, такие да. ужасы рассказывали, что я не доеду ни до тюрьмы, что Пошли, меня жена, на кусочки да. разрежут. Что это друг Януковича, ты сам понимаешь, что ты наделал, где деньги, все. Я в шоке смотрю на нее, говорю, да, ну что, ну порежьте меня, убейте меня. Ну, первые полгода я сидел, если честно, даже был доволен, что в тюрьме нахожусь. Потому что мне такого не рассказывали, что, наверное, если бы я был на свободе, действительно где-то уже прикопали и все, и были бы. Ну, а очные ставки были с Да не, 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 не было ничего, ничего не было. А как, а воспроизведение вас возили? Воспроизведение Бандаренко. было только с Бондаренко на следующий день после задержания. А с вами без адвоката, без него. Со мной не было никаких абсолютно связей физический, психологический тиск на вас действует, а физический тиск у вас был? Били, но не так прям там сильно, понимаете, потому как я в этом разделе по ходу своего рода деятельности бывал очень часто, и потому как защищал людей, которых по некоторым причинам они лишались квартир, домов, мы это все возвращали, у нас благодейный фонд, официально есть доверенность, есть судов, и по сути все по центру, по Печерскому райделу и по суду Печерской. Поэтому я знал тогда на тот момент и школьного начальника райотдела, и всех оперативников, кто там. То есть, поэтому меня сильно не били, но рассказывали такое, что ну, ужас просто. Они просто адвокатов не пускали. Я... Сколько к вам не пускали адвоката? Сколько времени? Значит, мне предоставили государственного адвоката через три дня только. Когда повезли на санкцию, чтобы сдать санкцию на арест?